Привет! Это быстрый обзор событий перед открытием бессмертного поместья Адского Мороза. Все могущественные фракции в панике ищут скрытый вход, и напряжение достигло абсолютного предела. Во-первых, Хань Ли готов лучше всех. Пока вокруг творился хаос, он ушел в изоляцию на 3 года, наварил мощнейших пилюль и колоссально усилил истинную ось тяжелой воды. Пока враги метались вслепую, герой тихо прокачался по максимуму и готов к любым сюрпризам. Во-вторых, виновник всего хаоса Сяо Цзиньхань из Северного Ледникового дворца. Этот парень сыграл грязно, втихаря нашел, запечатал и спрятал реальный вход в поместье. Из-за этой уловки все конкуренты вынуждены были метаться по морю вслепую, теряя драгоценное время. Наконец, безумный поворот. В сети наемников кто-то сливает точные координаты. Вход находится прямо под островом Красной Луны. Все наперегонки несутся туда, включая безжалостную Цуйлин. Она только что хладнокровно прикончила собственных союзников, просто потому что те перестали быть полезны. Время слепых блужданий кончилось. Нас ждет открытая бойня у единственных дверей. Все фигуры расставлены. Кровавая гонка за сокровищами неизбежна. А теперь слушаем дальше. Глава 401. Секта истинного пламени. Несколько дней спустя на острове Морского Инжира поток лазурного света приблизился к острову издалека, а затем рассеялся, являя собой крепкую мужскую фигуру. Это был никто иной, как Хань Ли, но он замаскировался под ничем не примечательного мужчину средних лет со смуглой кожей. Он спокойно парил в воздухе, осматривая окрестности своими глазами духовного прозрения. В этот момент над островом внизу появился яйцевидный барьер из синего света. Сразу же после этого в световом барьере образовался проход. Не успел Хань Ли что-либо сделать, как изнутри светового барьера раздался голос: «Входи, Тянью». Хань Ли поднял бровь, а затем спустился в синий световой барьер. Проход тут же закрылся, а сам световой барьер вскоре также исчез. Под световым барьером находилось полусферическое пространство размером не более 300 метров, и температура воздуха в нем была довольно высокой. Войдя в это пространство, Хань Ли с удивлением обнаружил группу культиваторов, которых он совершенно не знал. Однако там был пожилой мужчина в черной мантии, который смотрел на него с улыбкой. Рядом с ним стояла женщина в желтом платье. Хань Ли не потребовалось много времени, чтобы понять, что это никто иные, как Даос Хуянь и Юнни, и, как и он, они также замаскировались. «Прошу прощения за ожидание, боевой дядя». «Я немного задержался по пути», — сказал Хань Ли, извиняющимся жестом согнув руку в кулаке и взглянув на остальных присутствующих. За спиной Даоса Хуяня и Юнни стояло 9 культиваторов, одетых в огненно-красные даосские одеяния, на рукаве у каждого из которых был вышит невероятно реалистичный огненный ворон. Похоже, все они были из одной секты. На лицах всех 9 культиваторов был неестественный румянец, и они также испускали мощные флуктуации духовной силы атрибута огня, указывая на то, что все они используют искусство совершенствования атрибута огня. 9 культиваторов возглавляло трио, состоящее из пожилого мужчины с рыжими волосами и рыжей бородой, внушительного мужчины с голым торсом и женщины средних лет, которой на вид было лет 40. Их ауры были не так мощны, как у Даоса Хуяня и Юнни, но все трое явно были золотыми бессмертными, причем база совершенствования пожилого мужчины была несколько выше, чем у двух других. «Подойди, Тянью». Это наши товарищи даосы из секты истинного пламени с континента Древнего Облака, и они сопровождают нас в бессмертное поместье Адского Мороза. Это мастер секты Сю Янцзы, а это старейшина Чжэнь Юнь и старейшина Лулань. Товарищи даосы, Тянью, мой племянник. Он очень бдительный юноша с неплохой базой совершенствования, так что он должен быть нам полезен в бессмертном поместье, с улыбкой представил Даос Хуянь. Гаутянью приветствует старейшин секты истинного пламени, сказал Хань Ли, с уважением согнув руку в кулаке. Он уже слышал о секте истинного пламени. На континенте Древнего Облака она считалась уступающей только 3 сильнейшим сектам, и ее члены были особенно известны своим мастерством в искусствах совершенствования атрибута огня. Однако, по какой-то причине, ее члены очень редко покидали секту и держались довольно скрытно, поэтому секта была не так известна, как должна была бы быть. Сю Янцзы слегка кивнул Хань Ли, а затем повернулся к Даосу Хуяню и спросил, не слишком ли рано обсуждать, что будет после того, как мы войдем в бессмертное поместье, когда мы даже не знаем, где сейчас находится вход, товарищ Даос Гэу. Что касается двух старейшин, Чжэнь Юня и Лулань, то они лишь взглянули на Хань Ли, а затем отвели взгляд.
Хань Ли не обратил на это внимания, подошел к Дао Сухуяню и Юнни и встал за их спинами. Уверен, вы трое уже слышали о той новости, которая была опубликована в гильдии странников. Возможно, входа в бессмертное поместье там и нет, но, по крайней мере, у нас есть зацепка, с легкой улыбкой ответил Дао Схуянь. То, что вы обратились к нам с живописной картиной Адского мороза и предложили нам сопровождать вас в бессмертное поместье, это большой знак доверия. Мы должны быть вам чрезвычайно благодарны за это, но на данный момент мы уже обследовали все море Черного ветра, не найдя никаких зацепок, и нет никаких доказательств в подтверждении этой новости, поэтому боюсь, что я не очень верю в ее достоверность. Хотя эта новость до сих пор не подтверждена, независимо от того, правдива она или нет, нам все равно следует отправиться на остров Красной Луны и все проверить, сказала Юнни. Простите за прямоту, но, как вы сами сказали, никто не знает, правдива эта новость или нет, и есть шанс, что кто-то намеренно распространил этот слух и устроил на острове Красной Луны ловушку, чтобы люди в нее попали. Если это так, то мы совершим грубую ошибку, отправившись на остров, покачав головой, сказал Чжэнь Юнь. Лулань нахмурила брови и добавила: именно. Есть шанс, что это ловушка, устроенная самим Северным Ледниковым дворцом бессмертных, поэтому лучше быть осторожными. Бессмертное поместье Адского мороза появляется только раз в несколько десятков тысяч лет, и, в частности, в прошлый раз кто-то обнаружил в нем совершенно новый район. Есть очень высокая вероятность, что в этом районе хранятся пилюли высшего зенита, которые чрезвычайно полезны для всех, кто пытается достичь стадии высшего зенита и стать нефритовым бессмертным. В противном случае Северный Ледниковый дворец бессмертных не стал бы так стараться скрыть вход. Это возможность, которая может больше никогда не повториться. Неужели вы действительно готовы просто отступить? Спросил Дао Схуянь, слегка нахмурив брови. Услышав это, лицо Сюй Яньцы слегка изменилось, и он ответил: «Ну, я еще не принял никакого конкретного решения, я просто говорю, что нам следует проявить осторожность и не спешить с решением». Чжэнь Юнь и Лулань больше ничего не сказали, но было ясно, что они все еще сомневаются. Увидев это, Хань Ли слегка нахмурил брови. Этих золотых бессмертных из секты истинного пламени явно прельщали сокровища в бессмертном поместье, но они не проявляли никакой смелости или решительности в этой ситуации. Если таков характер их мастера секты и старейшин, то неудивительно, что секта всегда держалась так скрытно. Я понимаю, что вы опасаетесь Северного Ледникового дворца бессмертных. Это правда, что если мы столкнемся с ними в бессмертном поместье, мы не сможем им противостоять. Однако, после инцидента с Пылающего дракона недовольство дворцом бессмертных значительно возросло. Насколько мне известно, многие силы, включая Дворец Небесного Потока и секту Падающей Зари, были очень недовольны тем, как Дворец Бессмертных обошелся с Пылающего дракона, и, в частности, тем, что он скрывает вход в бессмертное поместье. По сути, они сделали себя врагом номер один, и я предполагаю, что все эти силы обязательно отправят людей на остров Красной Луны, сказал Дао Схуянь. Если вход в бессмертное поместье действительно находится под островом Красной Луны, то, когда все объединятся против Дворца Бессмертных, они никак не смогут нам противостоять. Даже если это ловушка, они не смогут поймать нас всех, так чего нам бояться. Добавила Юнни. В твоих словах есть смысл, пробормотал Сюй Яньцы, поглаживая свою бороду. Похоже, то, что он услышал, соблазнило его, и то же самое касалось Чжэнь Юня и Лулань. Даже если отбросить слух о том, что в бессмертном поместье есть пилюли высшего зенита, все остальные ценные сокровища внутри уже были чрезвычайно прельстительны для них. У нас осталось не так много времени, поэтому вам придется быстро принять решение, товарищи даосы. Неужели вы действительно готовы упустить такую возможность? Спросил Дао Схуянь. В глазах Сюй Яньцы появилось нерешительное выражение. Конечно, мы не можем просто отправиться туда, сломя голову. Вместо этого нам нужно заранее составить план, продолжил Дао Схуянь. Хань Ли взглянул на культиваторов секты истинного пламени, а затем с улыбкой спросил: «Уверен, у вас уже есть готовый план, правда, боевой дядя?» Дао Схуянь лишь улыбнулся в ответ, а затем взмахнул рукавом, снимая окружающие ограничения. После этого из его рукава вылетел шар синего света, который преобразовался в синюю летающую карету довольно необычного вида. На передней и задней части кареты была крестообразная ветряная мельница, которая излучала ослепительный свет, а также мощные флуктуации духовной силы. Эту карету я много лет назад добыл в бессмертном поместье Адского мороза. Она обладает исключительным маскирующим эффектом, поэтому мы будем в гораздо большей безопасности, если доберемся до острова Красной Луны на ней, сказал Дао Схуянь. Хань Ли внимательно рассмотрел карету и обнаружил, что она была создана из каких-то особых духовных материалов, а на ее поверхность были нанесены бесчисленные сложные и замысловатые духовные узоры, испускающие слабые флуктуации закона воды.
Благодаря своей истинной оси тяжелой воды, он был довольно чувствителен к флуктуациям закона воды и мог почувствовать, что флуктуации закона, исходящие от кареты, больше предназначены для маскировки. Хань Ли решил подать пример и первым взлетел на карету. Сюй Янцзы еще некоторое время колебался, а затем также последовал за ним. Два старейшины и остальные 6 культиваторов секты истинного пламени на стадии истинного бессмертного быстро последовали их примеру, также взлетев. Даос Хуянь и Юнь не обменялись улыбками, а затем также взлетели на карету. Приземлившись на карету, Даос Хуянь сложил ручную печать, и появился поток туманного синего света, который окутал всю карету, мгновенно скрыв ее физическую форму и ауру, сделав ее совершенно незаметной. Глава 402. Вход. Сразу же после этого, по велению Даоса Хуяня, летающая карета спустилась в море. Как только карета вошла в воду, синий свет, исходящий от нее, мгновенно слился с окружающей морской водой, и карета, словно, стала частью моря. Затем карета устремилась вперед сквозь толщу воды в виде потока света. «Эта ваша летающая карета действительно необыкновенна, товарищ Даос Гэу. Похоже, в бессмертном поместье Адского Мороза действительно есть какие-то исключительные сокровища», — похвалил Сюй Янцзы. «Вы слишком добры, товарищ Даос. Если мы сможем войти в бессмертное поместье, я уверен, что вы все сможете получить там исключительную добычу», — с улыбкой ответил Даос Хуянь. «С нетерпением жду этого», — улыбнулся старейшина Чжэнь Юнь. «Надеюсь, вход в бессмертное поместье действительно находится под островом Красной Луны, и нам удастся войти в него без каких-либо происшествий», — сказала Лулань. На лице Даоса Хуяня появилась легкая улыбка, и он больше ничего не сказал, лишь слегка топнул ногой по летающей карете, которая тут же ускорилась. Карета стремительно неслась сквозь воду, словно призрак, не создавая никаких возмущений или смещений воды. Рыбы и морские чудовища продолжали плавать и искать пищу, совершенно не замечая проезжающей мимо кареты. Хань Ли осматривал окрестности, и карета также произвела на него большое впечатление. Искусство создания этой кареты было исключительным, и человек, создавший ее, явно обладал выдающимся мастерством в управлении законами воды, поэтому путешествие по морю на этой карете было действительно очень безопасным. Однако, судя по флуктуациям бессмертной духовной силы, исходящим от нее, она, скорее всего, потребляла довольно много камней бессмертного происхождения. Похоже, Даос Хуянь пошел на эти затраты, чтобы культиваторы секты истинного пламени согласились сопровождать их. Хань Ли огляделся, а затем сел, скрестив ноги, в углу кареты. Закрыв глаза, он погрузился в медитацию. Что касается остальных истинных бессмертных из секты истинного пламени, то все они, когда восторг и новизна от кареты прошли, также сделали то же самое. Остров морского инжира находился недалеко от острова Красной Луны, а эта карета была чрезвычайно быстрой, поэтому им потребовалось всего около 2 дней, чтобы добраться до места назначения. Вместо того, чтобы сразу добраться до острова, карета остановилась в море в нескольких сотнях километров от него. Все, кто находился в карете, уже встали на ноги и молча наблюдали за грозным островом впереди. Не думал, что этот остров будет таким большим. Даже если этот слух правдив, найти вход в бессмертное поместье на таком огромном острове будет нелегко, сказал Даос Хуянь, слегка нахмурив брови. Живописная картина Адского Мороза не могла помочь им в этой ситуации, а чтобы оставаться незамеченными, они также не могли использовать свое духовное чувство для поиска входа. В таких обстоятельствах поиски на таком огромном острове действительно были непростой задачей. Сюй Янцзы и остальные переглянулись. Было ясно, что они тоже не знают, что делать. «Давайте обойдем остров и поищем по его границе. Возможно, нам удастся что-нибудь обнаружить», — предложила Юнни. «Полагаю, это лучше, чем ничего». Даос Хуянь не смог придумать лучшей стратегии, поэтому он решил воспользоваться этой идеей. По его велению карета снова тронулась в путь. Тем временем все использовали свои скрытые способности, чтобы исследовать окружающее пространство. Из глаз Хань Ли вырвались 2 луча синего света длиной в несколько метров, и он начал осматривать окрестности. Сюй Янцзы, увидев это, тут же слегка нахмурил брови. «Не используй свои способности так неосторожно. Если ты раскроешь нас, мы все окажемся в большой опасности. К тому же, с твоей ничтожной базой совершенствования, ты все равно ничем не сможешь помочь. Я понимаю ваши опасения, старейшина Сюй Янцзы, но это моя способность духовных глаз, которая не испускает никакой ауры, так что можете не беспокоиться», — с улыбкой ответил Хань Ли. «Не волнуйтесь, товарищ Даос Сюй Янцзы. Если Тянью хочет помочь, то почему бы нам не дать ему такую возможность?» С улыбкой сказал Даос Хуянь.
Услышав это, Сюй Янцзы больше ничего не сказал, а Даос Хуянь слегка кивнул Хань Ли, показывая, что тот может продолжать. Благодаря скорости синей летающей кареты, они быстро смогли объехать половину острова Красной Луны, но никто ничего не обнаружил. Лицо Сюй Янцзы снова омрачилось, а Чжэнь Юнь и Лулань также начали выглядеть довольно встревоженными. В этот момент лицо Хань Ли слегка изменилось, и он поспешно сказал: «Пожалуйста, остановитесь здесь на мгновение, дядя». Даос Хуянь, услышав это, поднял бровь, и летающая карета мгновенно остановилась по его велению. В то же время на ее поверхности появился слой мерцающего синего света, и она снова стала неотличима от окружающей морской воды. Спустя всего несколько мгновений слева издалека вырвался поток света, который, не останавливаясь, устремился к морскому дну и исчез из виду в мгновение ока. «Твоя способность духовных глаз весьма впечатляет, Тянью», — похвалил Даос Хуянь. «Вы слишком добры, боевой дядя. Мне просто повезло, что я смотрел в нужном направлении», — скромно ответил Хань Ли. Века Сюй Янцзы слегка дернулась. Ему явно было немного неловко, что он оказался неправ, но он все же посмотрел на поток света, как и все остальные. «Возможно, вход находится там, внизу. Тянью, ты можешь видеть дальше?» — спросила Юнни. Хань Ли глубоко вдохнул и напряг все свои силы, активируя свои глаза духовного прозрения, но, к сожалению, море здесь было слишком глубоким, и он не мог видеть дна. Ему оставалось лишь повернуться к Даосу Хуяню и Юнни и разочарованно покачать головой. «Мы уже добрались сюда, поэтому некоторого риска не избежать. Думаю, нам следует спуститься вниз и все проверить», — предложил Даос Хуянь после некоторых раздумий. Юнни кивнула в знак согласия, и Хань Ли, естественно, тоже не возражал. «Что вы думаете, товарищ Даос Сюй Янцзы?» — спросил Даос Хуянь, повернувшись к Сюй Янцзы и двум другим старейшинам. Они переглянулись, после чего Сюй Янцзы также кивнул в знак согласия с предложенным планом действий. После этого Даос Хуянь сложил ручную печать, и синяя летающая карета развернулась и начала спускаться к морскому дну. Море здесь было чрезвычайно глубоким, и даже после долгого погружения летающая карета все еще не достигла дна. Более того, на морском дне здесь было бесчисленное множество глубоких расщелин и впадин, образующих очень сложный рельеф, напоминающий горный хребет. На лице Даоса Хуяня появилось нерешительное выражение. Он больше не мог ощутить, куда делся поток света. Он приглянулся с Юнни, которая в ответ покачала головой. Затем он с вопросительным выражением лица повернулся к Сюй Янцзы и двум другим старейшинам, но было ясно, что они так же растеряны, как и он. «Он спустился в ту впадину, дядя», — сказал Хань Ли, указывая на гигантскую впадину неподалеку. На лице Даоса Хуяня тут же появилась радостная улыбка, и он спросил, что это за способность духовных глаз. «Как она позволяет тебе видеть так далеко?» В то же время он складывал серию ручных печатей, и синяя летающая карета немедленно полетела к впадине, на которую указывал Хань Ли. «Вы слишком высокого мнения обо мне, боевой дядя. Мои духовные глаза никак не могут видеть так далеко, просто эта способность позволяет мне видеть флуктуации духовной силы, и я смог увидеть некоторые следы, оставленные этим человеком», — с улыбкой объяснил Хань Ли. При его нынешней базе совершенствования он мог видеть слабые следы духовной силы, даже не комбинируя свои глаза духовного прозрения с глазом разрушения законов. Даже так, довольно примечательно, что твоя способность духовных глаз смогла обнаружить такие слабые следы духовной силы, похвалила Юнни. Услышав это, Сюй Янцзы и два других старейшины также были вынуждены по-новому взглянуть на Хань Ли. В ответ Хань Ли лишь скромно улыбнулся. В этот момент летающая карета уже залетела глубоко во впадину. Рельеф здесь также был чрезвычайно сложным, с бесчисленными тоннелями и проходами, ведущими в неизвестное место. Эти проходы, казалось, образовались естественным путем, но было неясно, как именно. Увидев это, в глазах Хань Ли появилось странное выражение. Во время выполнения задания по убийству Гун Шухуна он все время оставался на острове, поэтому не знал о сложностях, существующих под ним. Хань Ли продолжил сотрудничать с Даосом Хуянем. Хань Ли использовал свою способность духовных глаз, чтобы следовать по следам духовной силы, а Даос Хуянь управлял летающей каретой. Некоторые места, через которые им приходилось проходить, были довольно узкими, всего несколько метров в ширину, но карета могла по желанию расширяться или сжиматься, а все культиваторы на борту также могли управлять своими телами различными способами, поэтому для них это не было препятствием. Почти час пролетел как одно мгновение, и синяя летающая карета продолжала медленно двигаться по воде. Скальные тоннели на морском дне были синего цвета, напоминая ледяные кристаллы, и испускали струйки духовной ци, указывая на то, что по своему составу они похожи на некоторые духовные материалы. На такой глубине моря было очень темно, и единственным источником света было слабое синее сияние, исходящее от скальных тоннелей.
Хань Ли продолжал осматривать окрестности своими глазами духовного прозрения, и в этот момент он смог обнаружить много следов духовной силы, словно здесь уже побывало много людей. Он немедленно сообщил об этом Дао Сухуяню и остальным. Услышав это, все обрадовались. Тот факт, что так много людей недавно проходили через этот район, указывал на очень высокую вероятность того, что вход в бессмертное поместье находится впереди. Дао Схуянь сохранял терпение, продолжая медленно вести летающую карету по воде, и спустя еще некоторое время впереди внезапно раздался грохот, словно там происходила битва. Увидев это, все еще больше воодушевились. Должно быть, он совсем рядом. Похоже, эта новость все-таки была правдой. Не теряйте бдительности. Мы все еще не можем быть уверены, так что не расслабляйтесь, предостерег Дао Схуянь. Он сложил ручную печать, и летающая карета слегка ускорилась. Глава 403. Печать. По мере того, как летающая карета двигалась вперед, грохот впереди становился все громче и громче, а вся окружающая морская вода непрерывно бурлила. В то же время скальные тоннели начали сотрясаться, и время от времени сверху падали куски камней разного размера. В пространстве впереди вспыхивали разноцветные огни, и в то же время во всех направлениях распространялись потоки духовного чувства, не пытаясь быть незаметными. Этого Хань Ли и остальные, конечно же, не ожидали увидеть. Летающая карета продолжила свой путь и в мгновение ока достигла конца скального тоннеля. Впереди была огромная подземная пещера, потолок которой был усеян бесчисленными синими сталактитами. Похоже, это была естественная карстовая пещера размером в несколько десятков километров. В этот момент в пещере также собрались десятки культиваторов, которые яростно атаковали определенную часть пещеры. Они все вместе атаковали плотный барьер из черного света, за которым едва можно было разглядеть вход в пещеру. В глубине входа в пещеру стояли какие-то культиваторы, но из-за черного светового барьера их невозможно было четко разглядеть. Одно за другим духовные сокровища врезались в черный световой барьер, заставляя его непрерывно содрогаться. Неясно, была ли эта пещера укреплена искусственно, или она изначально была такой прочной, но, несмотря на мощные ударные волны, создаваемые шквалом атак, она оставалась совершенно невредимой. Как вы смеете запечатывать вход в бессмертное поместье? Бессмертное поместье Адского Мороза не принадлежит вашему северному ледниковому дворцу бессмертных. Немедленно уберите эти ограничения, некоторые культиваторы кричали, выплескивая свою ярость, продолжая обрушивать атаки на черный световой барьер. Хань Ли и остальные были в восторге от увиденного. Дао Схуянь взмахнул рукой и достал живописную картину Адского Мороза. Как только картина была призвана, синий свет, исходящий от нее, мгновенно усилился, а затем указал в направлении черного светового барьера. Похоже, из-за ограничений картина могла обнаружить вход в бессмертное поместье только с очень близкого расстояния. Похоже, вход в бессмертное поместье действительно находится здесь, сказал Дао Схуянь, убирая живописную картину Адского Мороза, а затем с пылким взглядом посмотрел на черный световой барьер. Сю Янцзы и остальные тоже выглядели очень воодушевленными. Хань Ли также был довольно взволнован, но не так сильно, как остальные. Он быстро успокоился, а затем обратил свое внимание на других культиваторов в пещере. Здесь присутствовало 34 культиватора, все они были на стадии истинного бессмертного или выше. Они были одеты в разные одежды и разделились на 3 фракции, самая заметная из которых находилась у края пещеры. Эта группа состояла из примерно дюжины культиваторов в синих мантиях, которых возглавлял добродушный на вид мужчина средних лет. Этим мужчиной был никто иной, как хозяин Дворца Небесного Потока, Ло Цинхай. Что касается людей, стоявших рядом с Ло Цинхаем, то Хань Ли не помнил никого из них, кроме женоподобного юноши. Культиваторы Дворца Небесного Потока были самой грозной из 3 фракций. 4 культиватора на средней стадии Золотого Бессмертного, а также Ло Цинхай, который находился на поздней стадии Золотого Бессмертного. Перед лицом такого грозного состава группа Хань Ли была совершенно бессильна. К тому же, большинство остальных культиваторов Дворца Небесного Потока находились на поздней стадии истинного бессмертного. Бегло взглянув на культиваторов Дворца Небесного Потока, Хань Ли обратил свое внимание на 2 другие фракции. Члены одной из них были одеты в черные мантии, на груди у каждой из которых был вышит череп. Эта группа также состояла из примерно дюжины культиваторов, которых возглавляли пожилой мужчина с оспинами на лице, миниатюрная молодая женщина, черты лица которой были скрыты за вуалью, а также 2 мужчин, один высокий, а другой низкий. Пожилой мужчина с оспинами на лице злобно смотрел на окружающих, а все тело женщины в вуале было окутано кольцами полупрозрачного лазурного света. Что касается 2 других мужчин, то высокий был ростом более 6 метров и обладал невероятно внушительным телосложением, из-за чего казался неприступной крепостью на ногах.
Низкий мужчина был ростом менее 1,5 метра, с короткими руками и ногами, из-за чего выглядел довольно комично, но обладал чрезвычайно крепким телосложением, напоминая железную гирю. Несмотря на грозную разницу в росте, черты лица у этих двух мужчин были очень похожи, и казалось, что они братья. Все четверо были золотыми бессмертными. Пожилой мужчина с оспинами на лице находился на средней стадии золотого бессмертного, а остальные трое — на ранней стадии золотого бессмертного, и остальные члены группы, естественно, были истинными бессмертными. В последней группе было примерно столько же человек, сколько и в двух других фракциях, и все они были одеты в очень странные одежды. Независимо от того, были ли они мужчинами или женщинами, все они были одеты в короткие жилеты с черными банданами на головах. Более того, казалось, что они не принадлежат к человеческой расе. Среди них также было 4 золотых бессмертных: пожилой мужчина со смуглой кожей, пожилая женщина с веснушчатой кожей и 2 крепких мужчин с пустыми и безжизненными выражениями лиц, словно марионетки. Все четверо держали в руках по золотой трости, каждая из которых была покрыта странными золотыми узорами, а также испускала мощную ауру, которая резонировала с другими тростями. В этот момент 2 последние фракции в пещере атаковали черный световой барьер, а культиваторы Дворца Небесного Потока просто наблюдали со стороны. Время от времени Ло Цинхай поглядывал в подземное пространство под входом в пещеру, словно ожидая чего-то. После первоначального восторга Даос Хуянь и остальные, оценив ситуацию, постепенно успокоились. Сюй Янцзы немного помедлил, а затем тихо спросил: «Нам сейчас показаться или продолжать наблюдать? Раз здесь нет никаких ловушек, то, думаю, нам следует показаться. В противном случае, если нас каким-то образом обнаружат, это поставит нас в неловкое положение». «Однако, это неподходящее место, чтобы показываться», — ответил Даос Хуянь. Синяя летающая карета под его ногами, по его велению, немного отлетела назад в скальный тоннель. Сразу же после этого он сложил ручную печать, и карета быстро уменьшилась, прежде чем вернуться в его рукав, тем самым открывая всех остальных. «Пойдемте». Даос Хуянь и Юнь не пошли вперед, а Сюй Янцзы и остальные немедленно последовали за ними. Как только они вернулись в пещеру, все присутствующие тут же обратили на них внимание, включая несколько пар глаз в подземном пространстве под черным световым барьером. Ло Цинхай взглянул на группу Ханьли, и в его глазах промелькнуло разочарование. Он быстро отвел взгляд. 2 другие фракции временно прекратили свои атаки и также повернулись к группе Ханьли. Тем временем Даос Хуянь и остальные сделали вид, что удивлены, и остановились неподалеку от всех остальных. Мужчина с оспинами на лице улыбнулся своей отвратительной улыбкой и подошел к группе Ханьли. Взглянув на Даоса Хуяня и Юнни, он поприветствовал: «Не ожидал увидеть вас здесь, товарищ Даос Сюй Янцзы». «А кто эти 2 товарищей даосов?» «Не припомню, чтобы раньше встречался с ними». Что касается Ханьли, то он был всего лишь истинным бессмертным, поэтому он, естественно, не привлек особого внимания пожилого мужчины. Все остальные культиваторы в черных мантиях также подошли к Ханьли и остальным, встав за спиной пожилого мужчины с оспинами на лице. «Давно не виделись, товарищ Даос Чэнь. Это хорошие друзья нашей секты Истинного Пламени, и они пришли исследовать это бессмертное поместье Адского Мороза вместе с нами. Товарищ Даос Гэу, это мастер секты Чэнь Пи из секты Призрачного Вопля», представил Сюй Янцзы. Услышав это, Ханьли поднял бровь. Секта Призрачного Вопля была сектой на континенте Древнего Облака, по своей мощи сравнимой с сектой Истинного Пламени. Ее члены были сведущи во всех видах призрачных и дьявольских искусств совершенствования и имели дурную репутацию. Они часто убивали других, чтобы забрать их души для совершенствования определенных призрачных способностей, и даже заходили так далеко, что полностью уничтожали некоторые более мелкие секты, за что Да Пылающего Дракона всегда их осуждала. Однако, секта находилась очень далеко от Да Пылающего Дракона, поэтому, до тех пор, пока они ничего не делали, что могло бы навредить интересам Да Пылающего Дракона, у Да Пылающего Дракона, естественно, не было причин преследовать их. Я много слышал о секте Призрачного Вопля. Меня зовут Гэу Янь, а это моя младшая боевая сестра, Гэуни. Мы оба странствующие культиваторы, с улыбкой сказал Даос Хуянь. Юнни лишь молча кивнула культиваторам секты Призрачного Вопля. «Приятно познакомиться, товарищи даосы», — сказал Чэнь Пи. Похоже, он стремился заручиться поддержкой Сюй Янцзы, Даоса Хуяня и остальных, и они, в свою очередь, также испытывали к нему симпатию, поэтому обе стороны быстро завязали приятную беседу. Что касается группы культиваторов иной расы, то они продолжали молча стоять на месте, не проявляя никакого намерения подойти к группе Ханьли. «Неужели вход в бессмертное поместье находится там?» — спросил Сюй Янцзы, взглянув на пещеру под черным световым барьером. «Совершенно верно. Люди из Северного Ледникового Дворца Бессмертных все там,
и они установили ограничение, чтобы запечатать вход и оставить его себе. Другие могут бояться Северного Ледникового Дворца Бессмертных, но нет, вы появились как раз вовремя, товарищ Даос Сюинцы. Наши 3 фракции должны объединить усилия, чтобы пробить это ограничение и дать Северному Ледниковому Дворцу Бессмертных то, чего они заслуживают. С холодной улыбкой сказал Чэнь Пи. 3 фракции. Вы считаете и тех людей вон там? Спросил Даос Хуянь, взглянув на культиваторов иной расы. Именно. Это культиваторы расы Темного Юга с самой западной границы Северного Ледникового региона Бессмертных. Они не хотят никого обидеть, просто не любят общаться с людьми вне своей расы, объяснил Чэнь Пи. Даоса Хуяня это совершенно не смутило. Все расы, как правило, довольно настороженно относятся к представителям других рас. Однако, пока дело не доходило до вражды, Даос Хуянь, конечно же, не возражал против сотрудничества с этими существами Темного Юга. Глава 404. Тупик. По правде говоря, я уже общался с ними ранее, и они тоже очень недовольны тем, что Северный Ледниковый Дворец Бессмертных здесь натворил, поэтому они определенно будут не против идеи заключить с нами временный союз. Ограничения, установленные Дворцом Бессмертных, очень прочные, но если мы сможем заставить 10 Золотых Бессмертных одновременно атаковать одну и ту же точку, мы наверняка сможем прорваться, сказал Чэнь Пи. Услышав это, Сюй Янцзы слегка нахмурил брови и посмотрел на Даоса Хуяня в ожидании его решения. Увидев это, в глазах Чэнь Пи промелькнуло удивление, и он был вынужден пересмотреть статус Даоса Хуяня и Юнни в группе. Культиваторы Дворца Небесного Потока тоже здесь, почему вы не объединили с ними усилия, чтобы сломать это ограничение? Спросил Даос Хуянь. Они — большая секта, которая не замечает других сект и рас, стоящих ниже их, поэтому они, естественно, не желают сотрудничать с нами, с покорным видом ответил Чэнь Пи. Даос Хуянь помолчал мгновение, а затем взмахнул рукавом, выпуская поток мягкого света, который мгновенно образовал световой барьер, охвативший окружающее пространство в радиусе более 30 метров. Установив световой барьер, Даос Хуянь сказал: «Мастер секты Чэнь, на мой взгляд, нам пока лучше не ломать это ограничение». Услышав это, Чэнь Пи слегка нахмурил брови. Почему вы так говорите, товарищ Даос Гэу? Действия Северного Ледникового Дворца Бессмертных уже вызвали сильное недовольство всех сил, собравшихся в море Черного Ветра в поисках бессмертного поместья. Если наши 3 фракции сейчас объединятся, чтобы сломать ограничения, это неизбежно приведет нас к прямому конфликту с Северным Ледниковым Дворцом Бессмертных, и даже если мы сможем сдержать их, мы лишь поможем другим, объяснил Даос Хуянь. Услышав это, на лице Чэнь Пи появилось задумчивое выражение. Я думаю, что нам следует проявить больше терпения. До открытия бессмертного поместья еще есть время, и культиваторы Северного Ледникового Дворца Бессмертных не смогут одновременно войти в бессмертное поместье и защищать ограничения здесь. Местоположение входа в бессмертное поместье было раскрыто довольно давно, поэтому все силы рано или поздно соберутся здесь. Когда это произойдет, Дворец Бессмертных точно не посмеет противостоять всем, продолжил Даос Хуянь. Товарищ Даос Гэу прав. Сейчас не время ломать ограничения, и, скорее всего, культиваторы Дворца Небесного Потока воздерживаются именно по этой причине. Они были бы рады видеть, как мы вступаем в прямую битву с культиваторами Северного Ледникового Дворца Бессмертных, пока они наблюдают со стороны. Ло Цинхай — хитрая старая лиса, и это то, что он любит делать больше всего, кивнув, вставил Сюй Янцзы. Услышав это, глаза Чэнь Пи мгновенно загорелись. Хороший план, товарищ Даос Гэу. Похоже, я слишком поспешил с атакой. Я был так разъярен действиями Северного Ледникового Дворца Бессмертных, что был готов сорвать их планы, даже если бы это означало, что я сам упущу шанс войти в бессмертное поместье, но, похоже, нет никакой необходимости идти на такие жертвы. «Вы слишком добры, товарищ Даос Чэнь», — скромно ответил Даос Хуянь. Чэнь Пи и Даос Хуянь еще некоторое время побеседовали, после чего Чэнь Пи ушел и вернулся к группе существ Темного Юга, где начал общаться с 4 золотыми бессмертными. 2 внушительных мужчин никак не отреагировали на его слова, но лица пожилого мужчины и пожилой женщины слегка изменились, когда они услышали то, что сказал им Чэнь Пи. Затем они кивнули в знак согласия с планом действий, предложенным Дасом Хуянем, и воздержались от дальнейших атак на черный световой барьер. Внезапно в пещере стало очень тихо. Ло Цинхай взглянул на Даоса Хуяня, и в его глазах промелькнуло странное выражение. Похоже, наконец-то появился кто-то с хоть каплей разума, хозяин дворца, заметил светлокожий ученый, подходя к Ло Цинхаю. Несмотря на то, что Даос Хуянь только что установил ограничения, чтобы помешать другим подслушивать их разговор, было совершенно очевидно, что только что произошло. Это неплохое развитие событий.
Если они неосмотрительно сломают ограничения, это не обязательно будет нам на пользу, так что давайте просто продолжим ждать и наблюдать, задумчиво сказал Ло Цинхай. Совершенно верно, хозяин дворца. Лучше всего дождаться, когда все соберутся, и заставить Ся Цзиньханя снять ограничения, сказал светлокожий ученый. Ло Цинхай лишь улыбнулся в ответ. За черным световым барьером находилась пещера, которая вела в просторную зону, где расположились все культиваторы Северного ледникового дворца бессмертных. В этот момент культиваторы на каменных столбах уже прекратили свои действия и слетели вниз. Однако формация все еще действовала, охватывая врата света. Помимо них, там также были некоторые культиваторы, одетые в одежды острова Черного ветра, в том числе Лу Цзюнь, Лу Юйцин и несколько старейшин острова Черного ветра. В этот момент все стояли, опустив головы, не смея даже пикнуть. Ся Цзиньхань со злым лицом смотрел на них. Вокруг его тела вихрилось облако черного тумана, испускающее пугающую злобную ауру. Кто может мне объяснить, что здесь произошло? Как местоположение бессмертного поместья внезапно стало известно без всяких объяснений. Холодным голосом спросил Ся Цзиньхань. Ни один из культиваторов Северного ледникового дворца бессмертных не смог ответить. Ся Цзиньхань посмотрел на заместителя дворцового мастера Сюй Ин. Сюй Ин немного поколебалась, а затем сказала: «Все, кто знают о местоположении входа, сейчас находятся здесь, и установленные ограничения блокируют всякую связь с внешним миром, поэтому информация никак не могла просочиться. Тогда объясни мне, как эти люди оказались снаружи?» Требовательно спросил Ся Цзиньхань, пронзительно глядя на Сюй Ин. Лицо Сюй Ин мгновенно слегка побледнело. Она растерялась и не знала, что ответить. «Это единственная задача, которую я вам поручил, и вы все равно умудрились все испортить», — рявкнул Ся Цзиньхань холодным голосом. После напряженной тишины Луя слабым голосом сказала: «Я полагаю, что есть только два возможных объяснения, мастер дворца». «Говори», — велел Ся Цзиньхань. «Первая причина заключается в том, что кто-то из нас слил эту информацию», — сказала Луюэ. Услышав это, в глазах Ся Цзиньханя промелькнул холодный блеск. «Это невозможно. Все культиваторы нашего Северного ледникового дворца бессмертных, которые были сюда отправлены, абсолютно преданы и заслуживают доверия. К тому же, даже такие золотые бессмертные, как ты и я, не могут передать никакую информацию во внешний мир через ограничения здесь», тут же возразила Сюй Ин, нахмурив брови. «Я также уверена, что всем здесь можно доверять, поэтому вероятность этого очень мала», — сказала Луюэ. «А какая вторая причина?» — спросил Ся Цзиньхань. Второе возможное объяснение заключается в том, что дворец реинкарнации уже давно обнаружил вход в бессмертное поместье, и именно они слили эту информацию, ответила Луюэ. Услышав это, лица всех присутствующих слегка изменились, а Ся Цзиньхань задумчиво нахмурил брови. Черный туман, вихрившийся вокруг его тела, медленно рассеялся, и угрожающая аура в воздухе также исчезла, к облегчению всех остальных. Нам удалось несколько раз заставить дворец реинкарнации гнаться за ложными целями, преследуя несколько ложных входов, но теперь, когда я думаю об этом, все не могло пройти слишком гладко. Дворец реинкарнации много лет борется с нашим дворцом бессмертных, поэтому они не могут быть настолько беспомощными. Я думаю, они, должно быть, уже раскусили наши намерения и лишь делают вид, что ведутся на наши уловки, чтобы усыпить нашу бдительность, продолжила Луюэ. Все немедленно начали обсуждать эту теорию. «Молчать!» — крикнул Ся Цзиньхань, и все мгновенно снова затихли. Независимо от того, что именно произошло, сейчас бесполезно строить догадки. «Продолжайте делать то, что вам велено, а я разберусь с остальным», — равнодушно сказал Ся Цзиньхань, снова успокоившись. После этого все вернулись на свои места, включая Ауяна Куйшаня и лордов Да, которые вернулись на верхушки своих каменных столбов. Несколько человек также подошли к черному ограничению у входа в пещеру и сели, скрестив ноги. Тем временем Ся Цзиньхань холодно посмотрел наружу. Было неясно, о чем он думает. Тем временем в пещере снаружи царила полная тишина. Хань Ли наблюдал за всеми, стоя за спиной даоса Хуяня и Юнни. Целью Змея-3 также было бессмертное поместье Адского Мороза, поэтому, возможно, они уже прибыли сюда. Однако, было невозможно сказать точно, поскольку все культиваторы Дворца Реинкарнации также носили маски гильдии странников, которые могли скрыть их внешность и ауру. Он внимательно осматривал всех в пещере, пытаясь обнаружить какие-нибудь признаки, но его усилия оказались тщетными. В этот момент лицо Хань Ли внезапно слегка изменилось, когда он посмотрел наружу. В его сердце внезапно появилось нехорошее предчувствие. Даос Хуянь заметил изменение в выражении лица Хань Ли и спросил с помощью голосовой передачи: «В чем дело? Я думаю, кто-то идет», — ответил Хань Ли.
Услышав это, Даос Хуянь посмотрел на вход в пещеру и как раз успел увидеть, как во вспышке серебристого света появилась женщина в серебряной мантии. Женщина бесстрастно оглядела всех в пещере, а затем медленно вошла внутрь. Ее появление вызвало небольшое волнение среди всех присутствующих в пещере, и даже глаза Ло Цинхая слегка прищурились при виде нее. Глава 405. Все в сборе. В глазах Хань Ли промелькнул настороженный блеск, когда он посмотрел на женщину. Даже с его грозным духовным чувством он не мог определить ее базу совершенствования, и подобное он испытывал лишь в присутствии Сяо Цзиньханя и Байлияня. Даже Ло Цинхай не казался ему столь непостижимым. Он еще некоторое время наблюдал за женщиной, а затем закрыл глаза и погрузился в медитацию. Это была никто иная, как Цуйлин. На ее талии висел небольшой золотой мешочек. Мешочек светился духовным светом, и на его поверхности было несколько необычных узоров, испускающих всплеск флуктуаций закона. В этот момент мешочек слегка дернулся, и Цуйлин, увидев это, слегка нахмурила брови, незаметно проведя рукой по мешочку. На ее ладони появился шар серебристого света, который быстро исчез в мешочке. После этого мешочек снова затих. Внезапно Хань Ли распахнул глаза. На его лице промелькнуло удивление, и он поспешно опустил голову, чтобы скрыть свое выражение лица. В этот момент Цуйлин подняла голову и оглядела всех в пещере. Все тоже наблюдали за ней, и как только их взгляды встречались с ее взглядом, они тут же чувствовали резкую боль в глазах, словно их укололи иглой. Большинство присутствующих поспешно отвели взгляд, а некоторые из тех, у кого база совершенствования была ниже, не смогли сдержать приглушенных стонов, словно получили какие-то внутренние повреждения. Некоторых из присутствующих золотых бессмертных это сильно рассердило, но они ничего не сказали. Ло Цинхай слегка нахмурил брови и сказал: «Не ожидал увидеть тебя здесь, товарищ Даос Цуйлин». Только что двое истинных бессмертных из Дворца Небесного Потока получили некоторые внутренние повреждения от кратковременного зрительного контакта с Цуйлин, и это была не самая лучшая новость перед их предстоящим путешествием в бессмертное поместье. «Ты постоянно находишься в уединении, но даже ты пришел сюда, так почему же я не могу здесь быть?» Парировала Цуйлин, равнодушно взглянув на Ло Цинхая. «Бессмертное поместье Адского Мороза не принадлежит нашему Дворцу Небесного Потока, поэтому, конечно же, ты можешь приходить сюда, когда захочешь, но не слишком ли неподобающе для человека твоего статуса запугивать этих младших?» С легкой улыбкой спросил Ло Цинхай. «Если бы ты держал этих младших в узде, чтобы они не таращились на других, как идиоты, то, возможно, мне не пришлось бы наказывать их вместо тебя», с холодной усмешкой ответила Цуйлин. Остальные золотые бессмертные из Дворца Небесного Потока тут же вспыхнули от ярости, но Ло Цинхай поднял руку, останавливая их, прежде чем они успели что-либо сказать. «Ты права, товарищ Даос Цуй, эти младшие действительно виноваты в том, что были так грубы. Похоже, с нашей последней встречи ты еще больше преуспела в своей культивации. Должен признать, я очень впечатлен, с легкой улыбкой сказал Ло Цинхай. Цуйлин ничего не ответила. Она взглянула на черное ограничение, а затем нашла себе место в пещере. Ло Цинхая это совершенно не смутило, и его улыбка не исчезла. Он спокойно отвел взгляд. Кто эта женщина, старейшина Хуянь? Похоже, даже Ло Цинхай не смеет ее провоцировать, спросил Хань Ли с помощью голосовой передачи. Ее зовут Цуйлин, и она довольно загадочная личность, но она также очень известна в этом регионе бессмертных. Более 100 тысяч лет назад она уже достигла поздней стадии Золотого Бессмертного, и, похоже, с тех пор ее база совершенствования стала еще выше, ответил Даос Хуянь. Услышав это, зрачки Хань Ли слегка сузились. Несмотря на ее высокую базу совершенствования, на самом деле самое страшное в ней — это грозное количество духовных зверей и духовных насекомых, которыми она владеет. К тому же, у нее очень жестокий и непредсказуемый характер, и даже Северный Ледниковый дворец бессмертных не хотел бы наживать в ней врага. Если ты столкнешься с ней в бессмертном поместье, то держись от нее подальше и ни в коем случае не провоцируй ее, продолжил Даос Хуянь. Я обязательно запомню это, ответил Хань Ли. Полдня пролетели как одно мгновение, и некоторые из собравшихся в зале снова начали проявлять нетерпение, особенно культиваторы секты Призрачного Вопля. Взгляд Чэнь Пи бегал от входа в пещеру к черному световому барьеру. В этот момент на лице Чэнь Пи появилась радостная улыбка, когда прибыла еще одна группа культиваторов. Это были никто иные, как культиваторы секты Падающей Зари во главе со своим мастером секты и Фэн Тяньду. Добро пожаловать, старейшина Фэн, мастер секты Ци. Я уже довольно давно жду вас здесь, с теплой улыбкой поприветствовал Ло Цинхай. Вы довольно рано прибыли, хозяин дворца Ло, и привели с собой довольно внушительную свиту.
Похоже, вы твердо намерены заполучить какие-нибудь ценные сокровища в бессмертном поместье Адского Мороза, заметил мастер секты Падающей Зари. Я бы даже не посмел соперничать с вами двумя. Я привел этих младших с собой только для того, чтобы они расширили свой кругозор, так что будьте уверены, я не буду с вами соперничать, с улыбкой ответил Ло Цинхай. Вы по-прежнему скромны, хозяин дворца Ло, усмехнулся мастер секты Падающей Зари, явно не веря словам Ло Цинхая. Тем временем Фэн Тяньду молчал, осматривая всех остальных в зале. Он переоделся в чистую серую мантию. Он по-прежнему был похож на зомби, но уже выглядел гораздо нормальнее, чем раньше, и цепи на его теле также исчезли. Внезапно его взгляд упал на Цуй Лин. «Давно не виделись, товарищ Даос Цуй», — сказал Фэн Тяньду с удивлением в глазах. Цуй Лин лишь кивнула в ответ. Хань Ли был сильно удивлен, увидев это. Цуй Лин проявила большую надменность по отношению ко всем остальным в пещере, включая даже Ло Цинхая, но перед Фэн Тяньду она была гораздо сдержаннее. Впрочем, казалось, для этого была веская причина, поскольку Хань Ли чувствовал, что база совершенствования Фэн Тяньду столь же непостижима, как и у Цуй Лин. «Старейшина Хуянь, эти люди из секты Падающей Зари?» — спросил Хань Ли с помощью голосовой передачи. «Совершенно верно. Мужчина со шрамом на лице — это мастер секты Цитянься. Он всегда держался в тени, поэтому он не так известен. Тот, кто стоит рядом с ним, это Фэн Тяньду, великий старейшина секты Падающей Зари, и он гораздо более известная фигура в нашем северном ледниковом регионе бессмертных. Фэн Тяньду, лорд Да Байли и Сяо Цзиньхань считаются тремя самыми грозными золотыми бессмертными нашего северного ледникового региона бессмертных, но, по какой-то причине, он десятки тысяч лет назад ушел в уединение и с тех пор не появлялся, но, похоже, ради этого случая он, наконец, вышел из уединения, ответил Даос Хуянь. Услышав это, сердце Хань Ли ёкнуло. Он внимательно наблюдал за Фэн Тяньду, и по какой-то причине он чувствовал, что Фэн Тяньду кажется ему знакомым, словно он уже где-то видел его раньше. В этот момент Фэн Тяньду, казалось, почувствовал взгляд Хань Ли и повернулся, чтобы посмотреть на него. Их глаза встретились, и Хань Ли тут же почувствовал, как по его спине пробежал холодок. Он почувствовал, словно Фэн Тяньду видит его насквозь, делая его совершенно беззащитным. Хань Ли поспешно отвел взгляд. Фэн Тяньду еще некоторое время наблюдал за Хань Ли со странным выражением в глазах, а затем также отвел взгляд и перевел свое внимание на черное ограничение в пещере. «Культиваторы Северного Ледникового Дворца Бессмертных сейчас там, хозяин дворца Ло?» — спросил Фэн Тяньду. «Совершенно верно», — кивнув, ответил Ло Цинхай. Фэн Тяньду мгновение наблюдал за черным световым барьером, а затем поднял руку. Из его ладони вспышкой вырвался поток черного света, словно стрела, и мгновенно ударил в черный световой барьер. Поток света был совершенно непримечательным на вид и даже не очень ярким, но от удара черный световой барьер сильно содрогнулся, и по его поверхности пробежала рябь. На световом барьере появились бесчисленные пятна черного света, образуя формацию из 9 ячеек. Появилась какая-то необычная сила, которая быстро успокоила рябь на световом барьере. Это формация 9 небес. Похоже, это действительно дело рук Сяо Цзиньханя, заметил Фэн Тяньду, повернувшись к Ло Цинхаю. «Совершенно верно, старейшина Фэн», — с улыбкой ответил Ло Цинхай. «Это ограничение не так-то просто сломать, но, учитывая объединенную мощь вас и остальных старейшин вашего Дворца Небесного Потока, вы, определенно, способны сломать это ограничение. Так почему же вы до сих пор этого не сделали, хозяин Дворца Ло?» — спросил Фэн Тяньду. «Вы слишком хорошо обо мне думаете, старейшина Фэн. К тому же, учитывая, что мы все хотим войти в бессмертное поместье, мы все должны приложить усилия, чтобы сломать ограничение», — с улыбкой ответил Ло Цинхай. «Полагаю, вы правы, хозяин Дворца Ло. «А что вы думаете, товарищ Даос Цуй?» — спросил Фэн Тяньду, повернувшись к Цуй Лин. В ответ она лишь молча кивнула. «Хорошо, в таком случае, давайте не будем больше тратить время на пустые разговоры. Давайте все объединим усилия и заставим Северный Ледниковый Дворец Бессмертных снять ограничения, чтобы мы все смогли войти в бессмертное поместье. После этого мы все пойдем своей дорогой. Что вы на это скажете?» — заявил Фэн Тяньду, осматривая всех остальных в пещере. Все немедленно выразили свое согласие с этим предложением, и после этого Фэн Тяньду поднялся в воздух и приземлился перед черным ограничением. Все остальные культиваторы секты Падающей Зари поспешно последовали за ним, как и культиваторы из других сил, собравшихся в пещере. Хань Ли, естественно, тоже был среди них, но он намеренно немного отстал, оказавшись в неприметном углу позади толпы. От всех присутствующих исходила мощная коллективная аура, оказывающая грозное давление на черное ограничение.
Само пространство дрожало от грозного духовного давления, и даже вся пещера начала сотрясаться. Черное ограничение непрерывно рябило, когда Фэн Тяньду холодным голосом сказал: «Сяо Циньхань, твой план оставить бессмертное поместье себе провалился. Немедленно сними это ограничение. В противном случае мы не постесняемся сделать это силой». Черное ограничение продолжало рябить, но не исчезало. Друзья, эти главы «Информационная война победила грубую силу». Группа прибывает к острову Красной Луны на синей карете, сливающейся с толщей воды. Хань Ли духовными глазами находит скрытый вход на дне. 3 фракции бьются о черный барьер, но Хулянь и Ло Циньхай просто ждут. Пусть другие тратят силы на грязную работу. Внутри барьера Сяо Цзиньхань в ярости ищет того, кто слил координаты, тратит ресурсы на паранойю и ослабляет собственную защиту. Один анонимный слив нанес больше урона, чем любая атака снаружи. Развязка неизбежна. Выходят тяжеловесы Цуй Юлин и Фэн Тиньду. Объединяют все фракции и ставят ультиматум: снять формацию 9 небес или снесут силой. Критическая масса достигнута. Дипломатия исчерпана. Готовлю продолжение.